Не кілька років стануть сьогоднішні підлітки вчителями або інженерами, лікарями чи хлібопіками, військовими, вченими, але назавжди відкладеться в їх пам'яті участь у надзвичайному, патріотичному, творчому заході, першому літературно-художньому конкурсі духовно-філософської поезії, прози та малюнку під назвою Ім'я життя, миру і любові. Дебют кожного учасника. выбрала в себе сбирка с одноименною названием. Харьковский городской союз ветеранов Афганистана мы как бы давно вынашивали такую идею провести литературно-художественный конкурс поэзии, прозы. Мы включили еще и номинации фотографии и рисунок. Прежде всего, этот год, он год воина-интернационалиста, объявлен указом президента. И как бы знаково, что мы проводим его сегодняшнее мероприятие вот в музее. Сегодня у нас подведение итогов и презентация такого вот сборника. Харькова охватил практически все учебные заведения. Это не только школы, гимназии, но и с вузов есть представители, и возрастная категория различная. Что также очень приятно, что люди неравнодушны к ветеранам, к их проблематике. И, собственно, той целью конкурса было выявление творчески одаренных личностей, привлечение внимания к нашим проблемам. Естественно, когда в этом участвуют дети, это немаловажное значение имеет и героика героико-патриотическом воспитании молодежи. Я представляю благотворительный фонд. Мы всегда с особым вниманием относимся к социальным и бытовым проблемам ветеранам, участникам локальных войн и конфликтам. Принимаем активное участие в мероприятиях, которые проводит Союз ветеранов войны в Афганистане. Поэтому и сейчас мы с особым энтузиазмом откликнулись на просьбу Харьковского городского Союза ветеранов войны в Афганистане оказать посильную помощь в проведении конкурса во имя жизни, мира и любви, так как цели этого конкурса на 100% совпадают с идеей и задачей нашей организации. Приємно відзначити, що сьогодні, у часи хаосу і невизначеності у суспільстві, перший літературно-художній конкурс в ім'я життя, миру і любові, започаткований харківською міською спілкою ветеранів Афганістану і присвячений воїнам-інтернаціоналістам афганської війни та інших міжнародних конфліктів, став не просто яскравим заходом, а перш за все, згуртував і чоловіків. Котрі не розгубили гуманні цінності на шляху життєвих випробувань і молодь, для якої ветерани стали взірцем справжньої мужності і непідробного патріотизму, саме цей факт надихнув дітей до творчості. Війна. п'ять був атового слова, що для нас не нове. Не знає у теж ті твора, що це страшна пора. Не щастя в тому, що умірає. Сын мать родную призывает и не приносит всем удачи, когда за сыном мама плачет. Для нас герой и тот боец, кто там погиб, поймал свинец и тот, кому там повезло, кто выжил смерти то и назло. Мы всех вас помним, уважаем, за подвиг голову склоняем и не забудем никогда кровавой той войны года. мы учимся и работаем в одной школе. Я мама, по совместительству еще и учитель. И мы поэтому ездили от школы. Школа у нас носит имя Владимира Киселя. И мы ездили домой к маме Владимира. То есть она нам показывала много фотографий его, медалей его, рассказывала о нем. И вот это было первое знакомство ребенка вот именно с этой темой. И тема вот прям здесь оказалась эта тема для нас. Поэтому мы Сейчас более глубоко ее узнаем о ней, и от тех людей, которые там были и остались еще вот с нами, приезжают к нам в школу, и телевидение, книги. То есть вот именно благодаря тому, что в школе присвоили это имя, мы стали более к этой теме относиться, и дети наши практически все школьники, многое знают. Я очень люблю стихи, иногда записываю их в тетрадь. Когда я узнала о конкурсе, мне сразу захотелось поучаствовать и написать стих сама. Я написала стих и сразу поняла, что он мне очень понравился и решила продолжать писать их дальше. Я учусь в шестом классе, на уроках мужества нам учителя рассказывали о войне в Афганистане, которая длилась 10 лет. Через эту войну прошли и выпускники нашей школы Александр Криуленко и Владимир Кисель. К сожалению, Александр Криуленко погиб в Афганистане. А Владимир Кисель был единственным в Украине, который был награжден тремя медалями за отвагу. В этом году наша школа имеет имя Владимира Александровича Киселя. Война в Афганистане должна для нас стать уроком. Мы должны знать и помнить. Учитель наш в окно глядит и что-то ищет там вдали. В его глазах печаль и боль. Он словно забытии И стает в памяти года, Не верит он, что навсегда Потерян сын наслед. И мать надежда живет, Что сын ее вот-вот придет. Она его так долго ждет, И в памяти событий счет, Призыв, прощания, расчет. И стала жизнь ночей темней, Не день, и час, как год. Ваша встреча это дань всем, кто причастен к героической и трагической афганской войне, которая длилась по времени в два раза дольше. Ребята, задумайтесь, в два раза дольше, чем длилась Великая Отечественная. Прошло 25 лет, как вывели войска из Афганистана. Но это вовсе не означает, что афганскую страницу в истории можно просто перевернуть. Афганская война еще долго будет напоминать о себе. Вы те, которые сегодня не даете забыть те тяжелые времена, которые пережила небольшая горска людей, жителей Украины. Всего 160 тысяч участвовали в этой войне. Всего 12 тысяч харьковчан ушли на ту войну. 252 человека с той войны не вернулись. Сегодня неравнодушные люди в прошлом году начал вот этот конкурс, в котором вы участвуете, в котором вы все победители. Сегодня афганская тема и наше сегодняшнее подведение конкурса очень актуальны в сегодняшнее тяжелое время в Украине. Первый замкомандующий 40-й армии генерал-лейтенант Шеренков прислал нам воспоминания. Там есть небольшие строки, которые я тоже как и не участник конкурса, но вроде хочу вам прочитать. Прошла война, прошла страда, но боль взывает к людям, давайте, люди, никогда об этом не забудем. Пусть память горькую о ней хранят, об этой муке, и дети, нынешних детей, и наших внуков-внуки. 15 февраля в очередной раз отметили День памяти о солдатах, исполнявших служебный долг за пределами Отечества в далеком Афганистане. Что мы знаем об этой войне? Нашим солдатам много раз приходилось сражаться вдали от Родины, выполняя союзнический долг и откликаясь на просьбу о помощи. И афганская война не была исключением. З думкою про підростаюче покоління, яке будуватиме майбутнє України, і аби молодь не втратила повагу до героїчних сторінок історичного минулого народу, Харківська міська спілка ветеранів Афганістану розгорнула цілу низку заходів по військово-патріотичному вихованню учнівської молоді, це і уроки мужності і науково-практичні конференції, в яких значне місце приділяється рефератом юнацтва, створення шкільних музеїв пам'яті. и необыкновенную роль відіграють спогади ветеранов про особисту звитягу та подвиги товаришів. К сожалению, очень упущен этот момент по патриотическому воспитанию молодежи. У нас в районе достаточно часто проходят мероприятия такого направления. Это и проводятся фотовыставки, которые рассказывают о тех событиях афганских. И вы знаете, каждая выставка показывает живой интерес молодежи к тем событиям, которые были не только в Афганистане, которые были в Чехословакии, на Кубе. Нам есть что рассказать, нам есть чем гордиться. У нас есть преемственность от того старшего поколения, которое выиграло Великую Отечественную, Вторую мировую войну. И мы интересны детям. Я писал про рассказ про Мишу Ерохина как вот он на проческе, они около трех месяцев ходили по ущельям, занимались проческой местности, по ликвидации банформирований. И в один из дней они попали в засаду, попали под обстрел. И вот это чувство шока, когда вот пуля попала ему в позвоночник, когда обожгла все внутренности. И вот он вспоминает, как его носили в горах, то вверх, то вниз, товарищ его был убит. И, а вертолеты не могли сесть, потому что это горная местность, и надо была площадка, и они вот по несколько, вот двое суток, они вот как бы, он раненый и убитый, в плащ-палатках, вот, их команда, собственно, переносила с места на место, чтобы найти подходящую площадку, где могли сесть вертолеты. Ранним утром, когда мы вышли где-то шестого утра, буквально через 40 минут движения подразделение, когда мы вытянулись практически через минное поле, у нас необходима была задача, мы должны были пройти через тропу по минному полю, которую ставили наши подразделения. Но оказалось так, что конец этой тропы был заминирован, заминирован и бандами формирования, и поэтому, когда мы уже выходили на исходе через минное поля, начались подрывы солдат моего подразделения. Был, под, подорвался связист которую которому оторвало ногу, получил Тяжелое ранение командирот, и когда я приступил непосредственно к своим обязанностям как инструктора подразделения при эвакуации командира ротного, когда он себя скинул на плечи, ну, мне пришлось делать определенные шаги вправо-влево, немножко э, отходя от территории этой тропы. Ну и, конечно, нашел одну из таких вот мин. Поэтому подорвался вместе с раненым командиром. Вот получил тяжелое ранение. Сьогодні Микола Овчаренко, мужній солдат, кавалер ордена Червоної зірки, нагороджений двома медалями за відвагу, є ідейним керманичем і директором музею діорами Афганської війни Московського району, в стінах якого Харківської міської спілки ветеранів Афганістану проводиться левова частка патріотичних заходів. У цьому музеї немає бутафорських експонатів. Тут всі речі, військове спорядження та зброя пройшли через війну. имают боевую историю. И сегодня наверное, дети, некоторые из них зачитают свои работы, вспомнят наших героев, афганцев. Вот. И на фоне, наверное, тех далеких подвигов, которые сегодня мы услышим, вот. вот сегодня мы очередной раз, наверное, расскажем о том, что сегодня очень важно сохранять мир в нашем городе. Я посмотрел уже сборник, который сегодня будет вручен абсолютно каждому гостю, который пройдет сегодня на территорию нашего музея, на подведение итогов. Это порядка 100 человек. Очень интересная работа, интересные стихи. Знаете, как это маленькие дети 3, 6, 7 классов пишут и такие серьезные, излагают такие серьезные слова, которые как никогда актуальны в нынешнее время. Вот поэтому очередной раз необходимо, наверное, вспомнить, акцентировать внимание на том, что сегодня мирная, мирная жизнь в нашем городе, в нашей, в нашей Украине и в целом за пределами ее, как никогда, это самая главная тема. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить всех организаторов данного мероприятия за столь хорошее, хорошее во-первых, обрамление музея, в общем, мне очень понравилось обрамление музея. Я тут первый раз очень удивлен. Тут такая хорошая атмосфера. Именно те события, которые имели место на территории Афганистана, те военные действия, которые проходили там, отображены вот именно на этих панорамах, на всех фотографиях, на всех рисунках и так далее. На этом конкурсе я представил свою работу в категории проза. Моя работа называлась «Афганистан наш бир, наши сподевания. Война, она всегда и везде одинаковая. Напоминает коридор между царством живых и мертвых. Когда идешь в бой, звуки взрывов, свист отскоков не так важны. Но всегда важно выжить. И, если вы спросите у меня, что я тут делаю, я отвечу, выполняю свой долг, долг воина интернационалиста. Следую своей клятве, которую я приносил со словами присяги верности своему отечеству. Первое чувство при виде всего этого, конечно же, страх. Второе, что можно почувствовать, это приказ офицера, одущего команду уйти в бой. Дорогие мои афганцы, мы низко кланяемся вам, вам и тем, кто, к сожалению, не дожил до сегодняшнего дня, тем, кого сегодня с нами нет. Та далекая, но очень близкая война оставила след в каждом человеке. В те военные 10 лет, все поколения соприкоснулись с этой болью, Как и вы, как и каждый из вас. Объято тишиною, вечность звонкая, Тяжелой, напряженной тишиной Склоняют низко головы потомки В молчание суровом над тобой. Зажгите свечи! И пусть молчат колокола, зажгите свечи, Остановите ход часов, зажгите свечи. В день, когда в мире столько зла, Что даже Бог закрыл от нас лицо. Зажгите свечи, когда хорош. Сына мать, зажгите свечи, Когда за окнами война, Зажгите свечи. В день, когда в мире столько зла, Что даже Бог закрыл от нас лицо. Реквієм за загиблими, хвилина мовчання шанували пам'ять героїв, що полягли під шквалом свинцевої душманської зливи. Майже 10 років тривала війна в Афганістані. В ті часи керівництво радянської держави на гори та біль не звертало уваги, та й саму війну ніхто тоді не називав війною. В Афганістані була не армія, а обмежений контингент військ. Сьогодні перхові. Нараховується 212 родин, для котрих сонце вже понад 25 років не знімає чорної паранжі. А це 43 матері, 23 вдови і 16 батьків. Дорогі мальчишки і дівчинки, я вас сердечно поздравляю від імені Городського Союзу, від нашого председателя Каваленка Віктора Ніколайовича, від імені сім'ї погибших, мамочок, вдов. Вы знаете, когда к нам в Городской Союз принесли эти работы ваши, Геннадия Ивановича, Наталья Юрьевна, вы знаете, просто в сердце как стрелой пронзило. потому что я сразу вспомнила, что действительно вот ваше молодое поколение и помнит наших ребят. То есть как бы наши ребята погибли недаром. Вначале, конечно, было больно, да. Потом это первое, а второе, да, вот приятно, что... Потому что наши ребята это герои. Вот они ушли из жизни молодыми. Моему было даже, мне было 19 лет. Эти женщины достойны не только аплодисментов, а, наверное, самых-самых-самых высоких восхищений. И, наверное, давайте стоя будем наших мам аплодировать. Спасибо вам. И еще я что хочу пожелать всем молодым, здесь мальчики и все чтобы на вашем пути никогда не встретился Не вам, так другое. И чтобы у нас было мирное небо над головой. Как хорошо, когда нет войны. Спасибо, вы вырастили героев и вдовом. Спасибо, вы разделили жизнь с героями. Спасибо вам. Афган. Когда в плечо впивается погон, и ладные ряды шагают строем, декабрь принес на бата грозный звон. И на чужой земле разведку боя. Когда в плечо впивается погон, присягу место отче наш читаешь. О подвигах и доблести потом. Страна советов ты еще узнаешь. Но пока черед восьмидесятых. Ущелья пыльные так много жизней стерло. И мы не ищем в этом виноватых. Но вспомним, помолчим. Дыхание сперло. Героев вспоминать не только в даты. Терпение и мужество — залог. Афган не за медали, не за платы. За краткое интернациональный долг. И вот я в образе орла пытаюсь вымолвить слова. Глаза опять наполнены слезами, ведь я когда-то обещал вернуться к маме. Этим стихотворением я хотела донести всю ту горечь разлуки с мамой, горечь разлуки с родиной. Ведь в нашем современном обществе большинство молодежи забывают и пренебрежительно к этому относятся. Вот в строках своего стихотворения я вложила очень огромный философский смысл. Смысл того, что погибшие герои будут живы в наших сердцах до тех пор, пока мы будем о них помнить. Вот. И забыть о них- это страшный грех, который будет тяжким грузом до конца наших дней нашей жизни каждого человека. И еще я хотела добавить, что память о погибших героях не заживающая рана, которая будет кровоточить всегда. Найдовшою і найтрагічнішою із локальних війн ХХ століття була війна в Афганістані. Вона розпочалася 25 грудня 1979 року і закінчилася 15 лютого 1989 року. Афганська війна тривала 3340 пекучих днів і холодних ночей. Цей період кожної доби гинув один і отримували поранені два бійці. Вихідці з України, пілотний проект творчого конкурсу ім'я життя, миру і любові харківської міської спілки ветеранів Афганістану, окрім номінацій літературних, приймав до розгляду творчі роботи юних аматорів, з фотомистецтва та художні роботи Малюнки. Рисунок выполнен в разных тонах. Я сначала думала нарисовать его в светлых тонах, но, как говорится, я решила показать ту насыщенность, которая была присуща именно этой войне. Я решила нарисовать самолеты, так как в, ну, в Афганистане как бы, пользовались воздушной техникой. А я Сокол Владимир, классный руководитель это второго класса, где вот такой-то очередной товарищ, любезный, ребята воины афганцы. Они приходят и на военные праздники, и просто в мирной жизни подсказывают. А я сам живу даже в доме, где мама Владимира Киселя, который погиб, и, и, и чье имя носит наша школа. Так что мы, знаете, связаны не только этим музеем, а мы связаны э, вообще с ребятами, с этим подвигом. И я хочу сказать, что именно так в нашей школе проходит военно-патриотическое воспитание. Започатковуючи творчий конкурс ветерани Харківської міської спілки ветеранів Афганістану ставили за мету надихнути молодь до творчості і найголовніше прищепити бажання у юнацтва якнайбільше знати про героїчне минуле країни, ратні подвиги військових. І це їм далося сповна. Відкриттям літературно-художнього конкурсу ім'я життя, миру і любові став найменший учасник, учень другого класу. Данилко Тищенко. Я думал про Афганистан. Там воевали люди за отвагу. Да, воевали люди. Скажи, мы не хотим войны, да? Да. Эту страшную боль больше не хотим никогда. Давайте поаплодируем. Да. Спасибо, Данечка. Спасибо большое. Здоровья и в мире. Хорошо? Уважаемые молодые ветераны, мы, э, с одной стороны, Очередной раз чествую вас, ваше мужество, ваш героизм. А с другой стороны, мы сегодня э, отмечаем вот те самые, самые нотки наши, молодые, молодое поколение, которое в своих работах вспоминают и помнят те подвиги того периода времени. Афганистан — это наша боль, это боль... Тех, кто не вернулся, а их более 15 тысяч человек. Из них каждый пятый это украинец. Поэтому нам забывать об этом нельзя. Мы будем помнить об этом всегда. И то, что наши детвора вот в своих работах, в своих рисунках, вот начиная вот с вот таких маленьких, пытаются донести до своих... Друзей, родных и близких. Вот ту боль. Я считаю, что это очень здорово. Была я маленькой девчонкой в том году. Мы провожали брата на афганскую войну. Я подарила брату талисман. Пусть он хранит отметки. Найкращі юні поети, прозаїки та художники, котрі брали участь у патріотичному творчому заході, першому літературно-художньому конкурсі духовно-філософської поезії, прози та малюнку під назвою Він'я життя, миру та любові були відзначені дипломами та грамотами Харківської міської спілки ветеранів Афганістану загальноосвітні школи номер 106 164 і Харківська гімназія номер 65 отримали вимпили переможців. Потрібно констатувати той факт, що на цьому конкурсі переможених не було. Переможцями стали всі конкурсанти і отримали найголовніший приз друковане видання, збірку до якої увійшли всі творчі доробки з прізвищами юних авторів. І хочеться побажати. Чтобы дети писали вірші, але не только про страшную войну, а про мирные, несчастливейшие дни.